В конце октября 2014 года на территории Донецка и Луганской областей состоятся выборы в Верховную Раду. Сегодня на освобожденных территориях полным ходом идет подготовка к избирательному процессу и дню голосования. Так, в некоторых округах зарегистрированы уже больше 10 кандидатов в народные депутаты, среди них и выдвиженцы, самовыдвиженцы и выдвиженцы политических партий и движений. В то же время кандидаты появляются и на территориях, которые контролируются вооруженными сепаратистами. Например, 42-й избирательный округ – это самый центр города Донецка, Ворошиловский, Калининский районы. Там зарегистрированы пять кандидатов в народные депутаты. В основном это самовыдвиженцы, но есть и один кандидат от политического блока Петра Порошенко. Что происходит на освобожденных территориях, как территориальные громады готовятся принять участие в выборах парламента 2014 года, об этом в сюжетах наших журналистов из Славянска и Мариуполя. также, естественно, я только прочитаю обязательно программу всех кандидатов и обязательно пойду. Я всегда хожу на выборы. Пойдем, конечно, голосовать, обязательно пойдем. Пойдем. И ты ведь пойдешь, да. Мы все пойдем, и все наши друзья пойдут. Обязательно пойдем голосовать. Я пойду на них и считаю, что правильно сделали, что назначили, власть пора менять. Ну, на, на цей момент можу вам сказати, що на сьогодні вже створено дві окружні виборчі комісії в Маріуполі, це 57 і 58. Комісії вже працюють. Дільничні виборчі комісії поки що не створювали за календарним планом, це має відбутися після 8 жовтня. Приміщення, як ви бачите, приміщення в, в окружних виборчих комісіях є. Ми Працюємо в рамках календарного плану. Пройшовши вибори позачергові президентські, можу вам сказати, що ці набагато спокійніші ну принаймні, ми не спостерігаємо там динерівців зі, зі зброєю, які розташовувалися от, конкретно за 300 метрів від нашого окружку. От. Зараз ситуація звичайно спокійніша, набагато спокійніша. Сьогодні ось ви бачили, до нас приходили представники правоохоронних органів міліції, обстежили наше приміщення, подивилися і запевнили в тому, що вони надаватимуть нам підтримку, що будуть забезпечити охорону як для окружних виборчих комісій, так і для дільничних виборчих комісій. Але, звичайно, ми розуміємо, що ситуація змінюється, змінюється доволі швидко, стрімко, тому на, на сьогоднішній день так ми, власне, ми себе в безпеці відчуваємо. Тобто не було, слава Богу, ще ні, ані погроз для членів ОВК, а, ну і в принципі поки що спокійно. Як буде потім, ну будемо дивитися. Знову ж таки, з досвіду, ну от ми передбачаємо, що десь 30. 35% можливо mm -hmm. буде о, така явка. Просто з огляду на те, знову ж таки, оскільки мешкаємо в Маріуполі, з огляду на якісь зрізики, та, орієнтуємося, на якусь, на, на якусь там громадську думку, літні люди. Не думаю, що вони дуже активно будуть в цих виборах брати участь. Не знаю, чомусь мені, ну, мені так здається, принаймні от, з мого оточення, те, що я бачу там з мого оточення, з оточення моїх знайомих Ось, отакі, молодь налаштована більш рішуче. От, ну, я думаю, що ці вибори будуть цікавими е і переконана просто, що. Ну, таких виборів Маріуполь давно вже не бачив. По-перше, ну є всі підстави вважати, що все ж таки це будуть. Сподіваємося, що сподіваємося, що буде все максимально чесно, максимально прозоро. От принаймні, от на окружкомах команди підбирається. Люди досвідчені, люди налаштовані на ну дійсно на таку, знаєте, на, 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 на чесну, чисту відкриту кампанію. Як я, на ДВК, як спрацюють дільничні виборчі комісії? Ну сподіваюся, що і там все буде добре. Ну от говорили, ну при приходять до нас уже кандидати, що реєструються, і таку думку думку вони нашу поділяють, що їм самим цікаво, що, що ж як. Не знаю, может и пойду, может и не пойду. Как ноги будут идти, может и пойду. А какие требования вы предъявляете к тому кандидату, за которого будете голосовать? Что он должен будет в Верховной Раде сделать? Чтобы мы не воевали, чтобы у нас была еда и чтобы платили пенсии регулярно. Ну... Войны чтобы не было, самое главное. Как это было страшно, я чуть не сдохла с переляку, сидела в хате. Но вы уже определились, за кого будете конечно, голосовать? Конечно, за Ляшко я буду голосовать. Сразу я определилась. Он мне все время нравится, я к ним выступаю. Ну, он должен быть, прежде всего, иметь какое-то отношение к славянскому. Чтобы люди его знали, чтобы могли спросить с него. И, конечно, в итоге, я считаю, что связь между избирателем и депутатом должна находиться постоянно. А какие вопросы он должен будет в первую очередь решить? В первую очередь это поднятие экономики города. Ведь тут не секрет, что еще как вот город наш начал развиваться, это курорт, прежде всего экономическая промышленность и ряд других, которые не требуют особых затрат. Соль, которая сейчас, кстати, нету. Поэтому есть вопросы, которые можно решать, нужно решать, без особых капитальных затрат, без какой-то особой помощи. И особенно Донбасс обеспечить дешевым газом. А скажите, как протекает избирательный процесс в Славянске? Осуществля... Ощущаете ли вы проблемы с организацией? На сегодняшний день зарегистрировалось 18 кандидатов по нашему избирательному округу. Процессы идут согласно э, затверденным планам ЦВК. Все в порядке, замечаний пока никаких нет. Сроки короткие, но надеюсь, мы все справимся. А избирательные комиссии участковые уже сформированы? Нет, они будут сформированы после того, когда партии подадут подания, мы их обработаем и, соответственно, процедурные вопросы решим и сформируем. Адреса избирательных участков не изменились со времени прошлых? И, некоторые перенесли. Это занимался исполком. Утверждал он ЦВК. Мы пока информацию по конкретных не имеем. Согласно инструкции, которую распространил Комитет избирателей Украины, сегодня вынужденные переселенцы, люди, которые уехали из оккупированных территорий Донецкой, Луганской областей и из Автономной Республики Крым и не имеют постоянного места регистрации в местах своего пребывания, могут прийти на ближайший избирательный участок, написать заявление по стандартной процедуре. И текст этого заявления есть на всех участках и в окружных избирательных комиссиях показать документ, который гарантирует их присутствие на участке в день голосования. Например, это может быть договор аренды недвижимости, либо справка с места работы, где устроился вынужденный переселенец. И тогда этого человека избирателя внесут в единый реестр избирателей по данному конкретному избирательному участку. Однако возникают сложности в связи с тем, что многие люди не имеют договора аренды на недвижимость или же не имеют официального места трудоустройства. Тогда эти люди сталкиваются с той проблемой, что фактически лишены права голоса на ближайших парламентских выборах. А это по нашим подсчетам, по подсчетам журналистов, порядка 200-250 тысяч жителей Донецкой и Луганской областей. В гостях Радио Свобода, Донбасс Реалии, сегодня Елена Стяжкина историк, литератор из города Донецка. Мы встречаемся в нашей новой студии в городе Киеве. Здравствуйте, Елена, и спасибо, что пришли сегодня к нам сюда. У меня к вам вопрос такой относительно вашей новой инициативы Восточное пространство. Да, так это называется. Зачем, кому и почему? Ну, это студенческая инициатива в первую очередь студентов нашего университета, других студентов тоже донецких вузов. Ну, смысл довольно простой. Долгое время Донбасс представлялся, ну и чего греха таить, часто и бывал. Краем, который, кроме идеи феодализма, крепостничества, ну, в общем, ничего не транслировал на внешний контур, и в том числе на украинский контур сейчас трагедия случилась, и понятно, что стигматизация Донбасса, которая проходит сегодня очень активно в украинских медиа, ну и в европейских медиа тоже, к сожалению, с одной стороны, как будто заслуженный процесс, а с другой стороны, совершенно не соответствующий тому, что на самом деле происходит в Донбассе. Ну хорошо, а вот и готовятся парламентские выборы сейчас. Могут ли они поспособствовать замене какой-то? Может быть, может быть, это какой-то шанс для того, чтобы Донбасс наконец-то услышали, и он сделал выбор? Я думаю, что нет. Мы видели кандидатов, и вы видели, и мы видели. Я думаю, что не, не, в, этот, не в этот раз. Те кандидаты, которые идут на мажоритарные округа, на освобожденных территориях, они идут в территориях, где существует либо поствоенный и тяжеленный травматический синдром, либо такой себе недовоенный, недосказанный, недосвершившийся синдром. Ну, то есть, условно говоря, славянская дружковка — это два разных способа реализации будущего. Потому что славянск уже увидел, что такое русский мир и с чем его едят. А Дружковка в общем находилась в тени всех этих процессов и сепаратистские настроения, скажем недосказаны там, недоиграны еще. В результате получается, что и те люди, которые пытаются сегодня представлять Донбасс, на самом деле не представляют себе, насколько изменилось общество, Насколько изменился Донбасс, в том числе и со своим посттравматизмом? Потому что, к сожалению, как я вижу, они совершенно не изменились сами. Но вопрос не в этом, вопрос в том, кто идет. Вот, На выборы? Да. Кто эти люди? Ну, 42-й округ. Пять кандидатов зарегистрировано, в том числе один кандидат от партии Порошенко. Все остальные кандидаты позапартийные. Безработные, только один из них работает где-то. Один человек из Шахтерска, кто-то из Горловки. Ну вот кто? Вы жители 42-го округа, да? Я, и, я и, я, и я там живу вот, тоже. Я не знаю ни одного человека, кроме фамилии попов. Один да, только вот я то встречал. Есть и более того, и, и мы сами совершенно не представляем, как они будут там организованы и проведены. И для кого? И для чего? Когда идет такая травма войны? О чем человек думает? Ну, какие базовые потребности он реализовывает в безопасности и в еде. Но, честно говоря, нам, журналистам, работающим в зоне АТО, даже иногда стыдно спросить у людей, а кого вы поддержите на выборах. Когда у человека разрушенный дом стоит, какие выборы? О чем мне его спрашивать? О чем спрашивать? Да. Ну вот это какая-то кукольная постановка, вот на мой взгляд, какой-то кукольный спектакль под названием Выборы, который ну, как будто легитимизирует, как будто какой-то голос Донбасса, какой-то. Вот этот мифический неуслышанный будет еще раз мифический неуслышан, потому что мы не понимаем, кто эти люди, что они там делают и что они будут делать дальше. Мне кажется, что, ну, возможно, это рада недолго просуществует. Как вы думаете, почему сепаратисты не хотят создать собственную политическую партию для участия в парламентских выборах, в украинский парламент. Вот более того, я считаю, что э, в каком-то смысле мы можем даже отказаться от термина сепаратисты. Вот говоря о социальном протесте, мы можем понять, что среди этих людей, несомненно, есть идейные. Причем э, и те идейные, которые всю жизнь своей Родиной видели СССР, это тоже идея, она имеет право на существование, почему нет? Но также и те идейные, которые считают, что так жить нельзя что государство должно быть социальным. И они на самом деле э, только припорошены сепаратизмом. Эти люди вполне могли бы создать действительно политическую... Ну, это, наверное, те, которые говорят, мы против олигарха, да. что наемники да. Порошенко, э, Коломойского, Порошенко да. воюют и да, так да, далее. Да, ну, то есть э, их риторика э, построения социального государства... Это та ниша, которую все время занимала коммунистическая партия, не занимала даже, да, а подло эксплуатировала да, вот для себя. А ниша свободная, левые настроения, социальное государство, модная, европейская вполне тема, вообще такая, да, глобальная тема. И партия это смотрелась бы очень хорошо. И идеологи здесь вполне могли родиться, и даже, может быть, они родились. А почему они этого не хотят делать? Для меня загадка, правда загадка, потому что ну, на самом деле легализация этой левой идеи а, решила бы конфликт на Донбассе, а, ну если не в считанные месяцы, да? но, но за год точно. Вот я разговаривала с людьми а, из ну, вот этого условного а, блока сепаратистов, которые вот, транслировали именно социальные идеи разговаривала еще где-то в мае, наверное, месяце. И спрашивала, почему вы не готовы сейчас пойти на выборы? Ну, что мешает вам? Вы уже взяли в руки оружие, вы уже почувствовали свою силу. Что мешает вам теперь сделать еще один шаг? Отложить оружие и перейти к другому способу трансляции своих идей. А кто же нас туда пустит? И это забавно очень. То есть человек с ружьем, который ногой выбивает дверь в любое помещение и стреляет, ну, как ему нравится, да, вдруг оказывается таким пасующим в, в ситуации, когда ну, следует переходить к политической риторике. Ну, знаете, мне кажется, это очень свойственно как раз для наших да, земляков. Это вот правда. эта политическая апатия, недоверие и неверие mm -hmm. во все происходящее. Я и же... ружье для них стало просто символом. Да, символом, да. Но вот, казалось бы, сила, да, вот сила, ружье, ты уже все попробовал. И теперь давай будем говорить. Давай теперь об этом пробовать говорить. Здесь какой-то комплекс невыговоренности, несовершенности, недоверия самому себе. Парламентские выборы в Верховную Раду вряд ли решат те проблемы, с которыми столкнулось сегодня украинское общество, особенно люди, живущие в восточных областях Украины. Все-таки как инструмент парламентские выборы – это хорошо в условиях развитой демократии, в условиях, когда фактически одна часть населения называет территории Донецкой Луганской области оккупированными вооруженными сепаратистами, другая часть считает, что там проходит антитеррористическая операция. На сегодняшний день тяжело сказать, об эффективности проведения парламентской кампании, например, в городе Донецке, на территории которого находится пять избирательных округов, и, скорее всего, ни один из участков, входящих в эти пять округов, в день выборов не откроется. На протяжении всего октября «Радио Свобода» и программа «Донбасс Реали» будет следить за ходом избирательной кампании на освобожденных территориях Донецкой и Луганской областей. Также доступны будут и сюжеты из оккупированных территорий из Донецка. На территории только одного Донецка находится пять избирательных округов и больше тысячи избирательных участков. Однако есть большие сомнения, что все они в день выборов примут граждан Украины, которые пожелают проголосовать за того или иного кандидата или политическую партию. В любом случае, на протяжении октября на сайте Радио Свобода прямые репортажи из зоны АТО, из Донецка, из Донецкой области. Каждый вторник и четверг Донбасс Реали выходит со своим проектом и доступным в эфире телеканала Донбасс в 18.30. И все выпуски есть на нашей странице в Ютюбе. Также подписывайтесь на наш Фейсбук и Твиттер. Все самые последние новости из Донецка и Луганской областей всегда там.